Жизнь как лето коротка, видишь, я не знаю языка, видишь, достояние моего предка, да и слышал я его редко. Не учил его азы, грустно, мой единственный язык русский, но состарившийся, как с кровью, расхождение языка с кровью. Мой сосед перед войной, мой отец перед войной с мамой, говорил нам порой мало, чтобы я их разговор не понял. Это все я до сих пор помню. Я не знаю языка, значит, не на нем моя строка плачет, не на нем моя звенит песня. И какой же я аид, если позабыл я своего деда, будто нет мне до него дела. Вдали носится река, жарко. Я не знаю языка.